Привет и добро пожаловать в волшебный мир творчества! Сегодня я буду делать еще одну куклу. Я буду делать Нагу Сирену из игры Дота 2. И за основу я возьму опять же такую же куклу из фикс прайс. Я сейчас отломаю ей ноги, потому что они шарнирные, они мне не нужны. И также я слеплю ей голову.
Я купила Мистер Супер Клир. Купила я его в Леонардо, и стоил он около 1500 рублей. И сейчас я попробую им воспользоваться. Если честно, мне очень страшно. Я буду использовать эту маску медицинскую и резиновые перчатки. Ну и, в общем, если вы смотрите это видео, значит, все прошло хорошо. Итак, немного о том, как открыть эту баночку. Здесь сзади абсолютно непонятные, совершенно дурацкие картинки нарисованы. Я очень долго пыталась в них разобраться, перерыла весь интернет, но не нашла никакой информации о том, как же ее открыть. В общем, я взяла эту крышку, набила ее всю салфетками внутри и сверху заклеила большим слоем бумажного скотча, много-много слоев. Затем я сняла эту белую штуку, и вот здесь вот есть дырочка. Вот эту дырочку я вот так вот насадила на штырь, который там торчит под этой крышечкой белой. И надавила. И я почувствовала здесь, как будто бы вздулся немножко воздух там внутри. Эта штука как бы чуть-чуть вздулась. И таким образом он открылся. Все. Все, в принципе, просто. А на этом пока что все. Жмите на подсказку в правом верхнем углу, либо также на ссылочку в описании, чтобы посмотреть мою предыдущую работу. Я делала Enchantrance, также из этой игры Dota 2. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и жмите на колокольчик, если еще не сделали этого. Если вам интересно узнать, что же будет дальше. Спасибо за просмотр!